Генпрокуратура продолжает фабриковать уголовные дела в отношении противников нелегитимной власти. На этот раз под раздачу попал весь Координационный совет, а также его доноры. Структуру назвали ни много ни мало экстремистским формированием, которое нацелено на захват власти неконституционным путем. Правда, тут совсем непонятна логика Лукашенко. Сначала он выгоняет Светлану Тихановскую и некоторых других членов Координационного совета из страны, а потом обвиняет их в экстремизме. Такое чувство, что экс-президент, кроме как сотрясать воздух громогласными угрозами, больше ни на что не способен. Очевидно одно – время Лукашенко окончено. А вот для работников Генпрокуратуры хотелось бы провести небольшой правовой ликбез. Настоящий терроризм и экстремизм – это когда взрослый мужчина со своим несовершеннолетним ребенком бегают с автоматами наперевес по центру столицы, угрожая жизни мирных граждан. Американский Сенат одобрил законопроект Акта о демократии, правах человека и суверенитете Беларуси. Данный документ предоставляет дополнительные возможности для президента США по введению санкций в отношении незаконной власти и ее пособников. Так, по его решению, руководству Центра избиркома и рядовым членам избирательных комиссий, которые принимали участие в фальсификации выборов, может быть навсегда закрыта дорога в Штаты. Эта же участь постигнет любых должностных лиц, которые ответственны за нарушение прав человека в Беларуси. Кроме того, акт признает Координационный совет легитимным органом, а вот Лукашенко законно избранным президентом для Америки не является. Документ также содержит требования о проведении новых выборов в Беларуси и освобождении всех политзаключенных без каких-либо торгов со стороны нелегитимной власти. Акт о демократии уже одобрен Палатой представителей и в ближайшее время поступит на подпись Дональду Трампу. В центре Минска при загадочных обстоятельствах погиб 28-летний участник народного сопротивления Эрнест Дядкович. Трагедия произошла в квартире мужчины. Предположительно, он скончался от отравления угарным газом во время пожара. При этом родные Эрнеста категорически исключают версию самоубийства. Важно отметить, что погибший активно участвовал в акциях протеста в столице, во время которых защищал мирных людей от жестокости силовиков. Кроме того, Эрнест лично шил национальные флаги, которые раздавал протестующим. В связи с этим он неоднократно подвергался преследованиям. Его судили и сажали на сутки. У активиста остался маленький ребенок. Маланка выражает искреннее соболезнование семье погибшего. Чиновники продолжают делать вид, что на дворе 37-й год. До этого момента нам не хватало, пожалуй, только культа личности. Но теперь и эта проблема устранена. Белорусская коммунистическая партия выступила с инициативой «Открытка для народного президента», которую подхватил ее бывший лидер, а ныне министр образования Игорь Карпенко. Он распорядился о том, чтобы работники и студенты белорусских вузов в преддверии Нового года подписали от руки открытки для Лукашенко. В этой затее прекрасно все. От нового титула в духе северокорейских вождей, которым коммунисты наградили Лукашенко, до самого факта, что написать что-то хорошее для него люди могут только из-под палки. Что ж, пользуясь случаем, поздравим антинародного и мы. Желаем ему поскорее освободить нашу страну от себя и своего ОМОНа. Всего за 3 дня невероятные белорусы собрали деньги на учебу для трехкратной чемпионки по бегу от ОМОНа. Александре Гаврусик из Бреста пришлось начать сбор средств, когда она столкнулась с финансовыми трудностями после своего участия в протестах. В октябре девушка вышла на одиночный пикет с плакатом и была вынуждена убегать от силовиков, причем не единожды. Эпичную сцену погони ОМОНа за смелой Александрой запомнили многие белорусы. Неравнодушные люди поддерживали девушку передачами в неволе, когда ей назначили 15 суток за пикет, а после солидарно скинулись ей на учебу. Причем собранных денег оказалось в 2 раза больше, чем требовалось. Остаток Александра намерена отдать белорусам, которые, как и она, пострадали за свою борьбу с несправедливостью. На этой позитивной ноте я прощаюсь с вами. Ставьте лайки и комментарии под этим видео, а также не забывайте поделиться им на своей странице в Фейсбуке. Берегите себя и живе Беларусь!